Доброе утро, уважаемые коллеги, доброе утро, друзья! Сегодня у нас с вами самая медицинская тема. Мы будем говорить о кашле. Лечить или не лечить кашель? Так спросят обыватели. Если мы придем к врачу, считают они, что кашель пройдет через 7 дней. Если не лечить кашель, пройдет за неделю. Но это не так. Кашель бывает настолько серьезная патология, что обязательно вы должны показаться к врачу, чтобы правильно поставить диагноз. Будем разбираться, что такое кашель. Кашель – это рефлекторный, произвольный или непроизвольный, форсированный звучный выдох через сомкнутые голосовые связки. Но это только симптом какого-либо заболевания. Мы должны четко опрашивать пациентов, спрашивать, когда появился кашель, после каких причин. И особое внимание, обратите внимание, началась осень, пошел процесс вирусных инфекций, патологии как верхних дыхательных путей, риниты, синуситы. Таким может быть обострение быть хронических гастродудонитов, которые тоже вызывают кашель. Итак, нам очень интересен, конечно, кашель, который связан с заболеванием органов дыхания. Но сам по себе кашель – это не первая защита наших легких. Первая защита является мукоцилиарный клиренс. Мукос – слизь, цилия – ресничка. Наше бронхиальное дерево покрыто эпителием многорядным, цилиндрическим, на которой на каждой клеточке находятся реснички. Реснички опутывает слизь. И происходит слизи биение ресничек. Поступательными движениями от нижних дыхательных путей к верхнему происходит выброс излишек слизи, случайного эпителия, может каких-то патологических агентов в ротовую полость. Но по причине обострения хронических заболеваний легких, может быть при острой вирусной инфекции происходит гибель мерцательного эпителия, и к нам на защиту приходит кашель. Вот этот кашель, который может быть мучительным и требующий, конечно, лечения. Но у меня тут возник вопрос к вам. Мы можем ли дифференцировать кашель, когда человек приходит к нам на прием, и мы слышим вот такие толчкообразные поступательные движения, и говорим: о, это пришел человек, имеющий коклюш. А вот этот пришел все-таки с гастроэзофагальной рефлюксной болезнью. И хочу вам сейчас это продемонстрировать. Казалось бы, мужчина, да, малопродуктивный кашель. Но можем ли мы по такому звуковому явлению поставить у него острую вирусную инфекцию? Нет, конечно же, мы не можем. Здесь итак, мы слышим ребенка, у которого идет кашель с отхождением мокроты. Следующая дорожка. Это мы слышим голос мужчины, у которого есть соднение в глотке, и это соднение вызывает кашель. И эта женщина имеет кашель малопродуктивный, я бы сказала, даже сухой. И мы тоже не можем поставить этот кашель. И еще очень такой интересный, звуковая дорожка интересная, это ребенка. Многие мне говорят, что, скорее всего, это коклюшный кашель. Но мы же не можем дифференцировать именно кашель по кашлевому толчку. Конечно, мы должны строго сделать обследование у пациентов и определить все-таки причину кашля. Ваш пульмонолог.